Ежик Зов представляет. Автор и сценарист Ежик. В главных ролях Ежик, все персонажи вымышленные. Добрый вечер. Здравствуйте. Вы блогер? А? Вы блогер? Да, есть немножко. В чем вы разговариваете? Я слушаю про историю из Украины. Историю из Украины вы слушаете? Да. Занятные истории, веселые, прикольные. Как в журнале Ералаш. А, вы хотите услышать веселую историю с Украины? Ну да. А веселых историй здесь нет. Как Только нет? мрачные. Мне сейчас про побеги, по перемоги, про Киевский Русь рассказали. Да, Наталья Букинг, Старовадова потом. Да нет, перемоги никакой пока нету. Ну почему? Вы целых 150 метров продвинулись. Но столько своих людей приземлили. 2 месяца у вас идет контрнаступ. Нет, ну бывает, продвинулись, ну а что? Бывало, что вы хотели за 3 дня захватить всю Украину. но не Скажите, получилось. пожалуйста, давайте я вас буду переучивать немножко. Какое официальное лицо сказало про Киев за 3 дня? Официально. Официально. Не по телевизору? Да, на всех каналах гудели. За 3 дня мы... Да. А вы видели целиком? А вас не смущает то, что вы взрослый человек и реально смотрите нарезки? То есть, знаете, что такое, да, нарезки? Когда несколько фраз вставлены без контекста. И вы вот эту хрень потом думаете, то, что так оно и говорилось, да? Если вы говорите про Скобееву и Соловьеву, она цитировала генерала. Если Россия начнет полномасштабное вторжение и будет действовать так, как действовала США на территории Ирака, то нам хватит 3 дней. Это если мы полностью войдем. То есть ковровые бомбардировки, геноцид населения. А у вас что, нету этого? Нету. Вы же, когда тревога воздушная, вы спускаетесь в подвал? Нет. Нет. Я живу в селе. А почему? Я живу в селе. Ну, И меня тревог не слышно, да. не слышно, да. А вас не смущает то, что мы можем со стратегических бомбардировщиков подняться на хреновую тучу высоту, где вы не достанете, и просто скинуть туда ФАБы 9000. А 9000 это ФАБ. Это все это предъядерное оружие. Да ни хрена вы не можете. Не можем, Я уже да. убедился, что за 1,5 года вы ни хрена не можете. Вы только пиздец, бля, ты понял или нет? Да, я понял. Вот поэтому то, что сейчас не происходит у вас эта хрень, вы сидите тут со светом, с интернетом и чешуей блещете. А на самом деле, если бы захотели по-жесткому и не жалели бы ваше население, то было бы очень жестко. Видели, как мы Сирию хреначили? Кого? Сирию видели, как хреначили? Ну, и что? Ну, а вы думаете, что мы не можем стратегических бомбардировщиков так сделать? Так а что там у этих ополченцев у Сирии была такая ППО, как у нас? Я объясняю вас. Какое у вас ППО? Чем вы сбиваете? Какая разница? Ну мы сбиваем. Ну не знаешь же, где ты сбиваешь, дед, чем ты сбиваешь? Банкой помидоров? Да ты что? Беспилотники банкой помидоров сбиваете? Так ваш президент сказал? Банкой помидоров сбиваем, ну сбиваем. Молодец. Попробуй взять где? банку и запусти ее вверх сейчас. Ну да. Что Ну у тебя это получится? образно говоря. А что вы сбиваете образно- банкой помидоров? Да ничего мы банкой, мы сбиваем ППО. Все же летит на нас. А какая у вас система ППО? То есть какие у вас? 300-е, С-300, С-400, что у вас? Ну, есть и Патриот Патриот? американский. Патриот Да. стоит в Киеве. Он, Да. Его радиус поражения 26 квадратных километров. Это система Какая разница? Ну, Патриот. они сбивают все, что на Киев летит. Так почему? Сбивают. Где это сбивают? Кинжалы сбивают. сбивают? Американцы сказали, что Патриот не может сбить, а вы сбили как-то. Как вы сбили? Кинжалы сбивают ваши. Все, что на Киев летит, все сбивается. Да? Да. Я тебя А ты же не знал? Я тебя расстрою, дед.
А что ты меня будешь Кинжал рассказывать? сбить нельзя. Максимум, что вы сбиваете, это сбиваете болванки, которые пустые ракеты, чтобы запутать ПВО. Да, остальные калибры долетают это в цель. А как ваши кораблики гибнут в Новороссийске? Кораблики гибнут. Что-то А, новое. ваши. И что там А ты погиб? не слышно? Ну-ка расскажи Ты не мне. слышно? А какой-то там дальнероссийский десантный корабль. Да. Как он там накренился у вас? Тему? Да нет, позавчера. я видел, он спокойно зашел в гавань своим ходом. Затянули его, затянули. Затянули, да? Своим ходом, да? Да. Наверное, подлодка Да. снизу подплыла, короче, Да нет, приподняла его и дальше пошла. Четыре этих подпирали. 4 подбирали. Да. Это когда буксиры в парку это Буксиры, пришвартовывают, да? да, 4 штуки. 4 буксира Когда подпирали. буксиры пришвартовывают корабль, что происходит? Да, чтобы он не затонул. А как буксиры помогут, чтобы он не затонул? Объясни мне. Так это же на видео видно было. Что там на... Дед, как пришвартовывают корабль в гавани? Накрененно. Накрененный? Ну как припарковывают, Ага. грубо говоря, пришвартовывают Я не корабль? знаю. Не А знаю. второй, А второй какой? что нефть перевозит. Нефть перевозит. Так это не Ну, наш так я был. тебе Вы прикинь, это динозавры сраные. Да, ты- Какое-то судно вообще левое прихерачили. К вам теперь еще счет вам выставят за ремонт этого танкера. Это не наш был. Это коммерческий танкер был. Наслаждайся, радуйся. Еще Этот заплатите. танкер, Еще придется зубы убивать тебе. А, Ну, ты знаешь, чей танкер был? Я чей? Это был коммерческий танкер заграничный. Это не наш был. Не ваш? Не наш. Ну, мать ее, пускай не шастает там. Ну где не правильно, нужно. пускай Вы не сказали, шастает. Только платить будут из твоей пенсии, дед. Да не, никто мне Когда не- ты в никто не голодный будет год будешь платить. это сидеть, пожрать последний хрен без соли, и то соли у вас нет. Чтобы я сидел, ты понял, блядь? Я ж не москаль, блядь. А я Ты москаль. понял, я Ну, хохол, у тебя блядь. зуб не потеряй, дед, что у тебя с зубами там, что челюсть прыгает твоя. Запей давай водичкой. Да мне, подожди, доживешь до моих год, что ты хоть доживешь до Да моих я год, я не доживу знаю, до тебе... твоих лет, еще и буду красивый и спортивный, и вообще Да молодец. что ты, сколько тебе лет? Да, да. Мне? 1533 от рода Христова. Считай. Что? 1533 год от Рождества Христова. Ты еще в Христа веришь? Конечно. А ты в джавелины? О, я не верю. А ты в джавелины веришь? И что? В джавелины веришь? При чем тут Джавелин? Ну, как у вас сейчас идол новый? Джавелины, Хинмарсы и что там еще? Святые и Байрактары, вот. И что? Веришь в них? Ты молишься ружью с двумя дырками? Я верю в ЗСУ. В ЗСУ веришь? Да. Блин, так понравилось, как они приземляются. Один танк, блин, расхерачил всю колонну. Танк Алеша. Видел? Нет, не видел. Посмотри. Шла колонна, 2 ваших танка и 6 бронемашин. И один танк расхерачил сначала один танк, потом второй, потом всю колонну захерачил. Мне интересно, Там ваши какого вы хера полезли в Украину и сидите, Ой, блядь, никуда не аргументы подбираете? кончились, теперь начался вопрос, какого хрена в Украину полезли. Хочешь расскажу? А ну, кого? Ваши злодеи начали обстреливать наших союзников. Кого? Дончан и луганчан. Начали, а то же не 8 лет не обстреливали. А нет, когда они признали, мы признали их независимыми, подписали международный договор, вы в тот момент начали по ним выпускать за 3 дня более 7000 снарядов выпустили. Это называется артподготовка. Вы готовились напасть, но не получилось. И в первую же ночь у вас было уничтожено 78 военных объектов, включая базу в Очаково, которую строили британцы. Хочешь, я расскажу, сколько они потратили только за февраль месяц? За 22 дня вот эти, они влили в эту базу 3 миллиарда долларов. А еще до этого вливали кучу. Прикинь, какие они недовольные были, да? А ты сейчас сидишь и радуешься. Конечно. Представляешь?
3 ярда баксов просто улетело в пух и прах. А еще до этого сколько ярдов было вложено. А сколько у вас летит Что ярдов? там у нас сколько? Ничего не летит у вас. У нас? У нас производство калибра одного стоит $3,5 миллиона. Ага. А Нормально. ваш Патриот, когда наши начали Киев обстреливать, выпустил ракет Да на, мне похуй, сколько выпустил она ракет на стоит. 28 Нам миллионов нам все долларов. дают бесплатно, слышь ты, козел. Нам все дают бесплатно. Бесплатно тебе все А дают. вы работаете, arbeiten на Да, я не великий работаю, я Германия. безработный. Сколько у тебя Знаешь, пенсии? знаешь анекдот? Ну-ка, давай рассказывай. Только не матерись. А то мне тебя еще в YouTube выкладывать. Да мне Слышишь, Ну, не матерись, что-то. знаешь, как это говорил немец, кто будет работать на великий Германия, тот будет что? Вот, видишь? Ты же сразу, ты знаешь Кушать немцев. сало. Ты старый фашист. И спать Видишь? с голой девка, да? Кто не Видишь? будет работать на великий Германия, тот будет что? Не знаю, это тебе... Хуй. Ты же знаешь лучше всего. А Конечно, ты кушаешь знаю. там что-нибудь, дед? Покажи холодильники, что в Конечно. твоем. А вот тебе не видел? А, ни Я хрена тебе нету, да? показываю. Ни хрена нету в холодильнике. Голодаешь. Да ты ж, Что тебе баланс ты так поставил? думай. Тебя еще и Ты избили, так да? думай. Ты так думай. Избили тебя еще. Кто тебя избил? Слышишь, Кто у тебе тебя фонарь унитаз поставил? есть там в хате? Кто В тебе хате фонарь унитаз поставил? есть? А ну покажи унитаз. Унитаз тебе Есть. показать? А, есть унитаз. А у тебя зачем в мне хате? унитаз? А что? А ты У откуда ты меня живешь? тут это юрта 20-этажная и один стояк. А, и дырка, и там хуяришь, да? Да, конечно. А ты думаешь, вот привезли ваши унитазы с Украины вашей, с Украины вашей, привезли унитазы. Мне вот с 17 этажа каждый раз его вываливать на улицу неудобно ни хрена. А ума нету подключить, да? А зачем его подключать? У нас же не к чему. Откуда у нас центральная канализация в Москве? Сука! Пидорасы нашли меня, да? Засранцы какие. Ты мои любимые. Ах, как хорошо.